скажу, просто выскажу свое мнение. Я сейчас представляю Арла. Мы сейчас говорим, мои коллеги, сейчас старшие, говорили о том, что наши партии не готовы. Наши партии никогда не будут готовы, если мы не будем делать их парламентскими. Это все равно, что сказать человеку: ты учись, но ты только будешь бригадиром, никогда ты не станешь директором там фирмы. Вот то же самое. А вот когда мы говорим о том, что качество этих партий, вы знаете, там же предусматривается прохождение там 5% барьер для партии, наверное, будет, да? Даже 7 можно выставить. Даже 7. Естественно, эти партии, у которых одни и те же люди в списках, да, как вы сказали, они будут объединяться, потому что им надо будет блоки какие-то создавать, объединяться, чтобы пройти этот барьер. И переход к смешанной системе выборов как раз он будет предполагать, что очень много организаций, у нас сотни общественных организаций, партий, которые на самом деле сегодня не могут себя достойно проявить, они получат возможность объединяться, показать себя, и в оппозиционном, скажем, крыле тоже будут объединяться партии, и в провластном крыле будут объединяться. Это абсолютно нормальный процесс. Олег Несторович, я всегда с удовольствием вас слушаю. Вы на самом деле философ и ученый человек, но я не возражаю вам, я просто в дополнение. Все-таки главной действующей силой, когда происходят какие-то процессы, это отсутствие справедливости. Когда общество не чувствует, что нет справедливости, что ее нет, это выводит людей на улицы, приводит к смене власти. Я не согласен с тем, что переход к смешанной системе убережет нас от каких-то политических властей. Это абсолютно нет. Ни одна форма власти не может от этого уйти. Самое главное, когда люди спокойны и стабильная политическая система, когда чувствуют справедливость. А в чем она выражается? Мы же не чувствуем справедливости в нашей Конституции. У нас сегодня президент почти царь. Это уже вся Конституция, все 30 лет. Я не имею именно сегодняшнего президента. Если он выиграл выборы, с ним выиграли все. Все выиграли. Тот, кто проиграл, проиграл все. Он не участвует в строительстве государства. Да. Правильно? И мы хотим вернуться к справедливости, что вот этот пыл, который у стен парламента или президентского дворца происходит, проходил в парламенте, когда там будут представляться разные политические силы. Просто провести выборы по смешанной системе без перераспределения полномочий тоже неэффективно. Я прекрасно понимаю этих ребят, КамАЗ, вас, которые собрались, хотя бы просят нас один шаг сделать. Ну, хотя бы вот по смешанной системе пойти, а потом там и перераспределение, и дальше, вот все. Ну, хотя бы за 30 лет сделать один шаг. Они просто уже молят нас об этом. Понимаете? Они просто, крик пустыни, да, человека, который уже, уже все, уже мы подходим, потому что нету справедливости. Там в парламенте, когда изберется, там можно сделать так, что парламентское меньшинство там будет, да, сформируется парламентское большинство. Но когда партии, там есть за партиями люди стоят, слушайте, какая-то политическая мысль стоит, какая-то философская мысль стоит, идея стоит. Ну, кто такой мажоритарий один по себе? Вот я извиняюсь, я вроде 30 лет занимаюсь политикой, и когда в нынешний парламент избрали, я понял, что, оказывается, я не занимаюсь политикой, я вообще в этом ничего не понимаю, потому что половина депутатов я не знал. То есть они на уровне местечковых никогда не высказывались по политическим каким-то известным общественным нашим делам, не высказывали своего мнения. Их там хорошие ребята, их знают во дворе, на местности, они выдвинулись, их улица поддержала, они стали депутатами парламента. Ну, не всех, конечно, большинство вообще не знаю, никогда они в жизни политикой не занимались, и они вдруг стали депутатами парламента. Вот так не должно происходить.